Если вы хотите быстро разжечь костер, но иногда из-за сырых дров одной спичкой здесь не обойдешься, поэтому обязательно досмотрите ролик до конца. Берем любое твердое мыло, натираем его на крупной терке, после чего стружку мыла забрасываем в баночку и наливаем чуть больше уровня мыла бензин. Даем настояться нашему средству для розжига около 2 часов, пока вся масса не загустеет. За счет мыла, в составе которого есть карбоновые кислоты, время горения увеличивается в 100 раз, и вам не придется искать кору или бумагу, чтобы разжечь свой костер. И к тому же можете спокойно приготовить себе даже еду. Обязательно поделитесь этим роликом, потому что рано или поздно данный способ может вам помочь.